for all mankind's dreams about reaching new worlds. We had always been tied to the one that created us. The signal changed all that. Sent from an uncharted part of the galaxy, it told us how to escape the confines of our world. So we followed its instructions and built vast seed ships that we sent across the galaxy to populate new worlds and search for the origin of the signal. Decades passed, and the more worlds we colonized, the more fractured we became. The new worlds wanted independence, but Earth wouldn't allow it. Then the colonists found the source of the signal, and everything changed again. They traced the transmission to the crash site of what was believed to be an escape pod. There was no evidence of a crew, just wreckage. But there was new technology there, and the colonies used it to strike a deal. Earth could study the wreckage in return for colonial independence. However, the deal turned sour. Earth scientists discovered something valuable at the site, something they wouldn't share. Afraid of what they might have found, the colonies expelled the Earth team. In response, Earth revoked their right to self-rule. War was inevitable. A war fought over those vast distances is expensive. Neither side could maintain the struggle for long. But nor could they back down. The war had to end. But we could not have predicted how far they would go to end it. Доброе время суток, меня зовут Дарт, и добро пожаловать в Strikesuit Zero, который вышел в 13-м году, да, меня понесло на древности. Вот, и проходил я его когда-то в том же 13-м году. Проще говоря, как видно, у меня компания пройдена на 100%. Steam умеет сохранять данные, скажем так, но... Это было бы все читом, потому что, ну, окей, но есть такая штука. Вот, и, соответственно, по идее, да, 0%, все, отлично. Я тупо примерно помню сюжет за 600 лет, но... Вот, по сути, это космоопера. Это, если кто-то смотрел Battlestar Galactica... то да, это примерно вот оно. И все настолько же плохо. Ну что ж. Не будем тянуть кота. Кстати, сегодня перевести текст никто не догадался, но есть субтитры. И на том спасибо. Так, туториал. Туториал хорошо. Что я не помню ни черта. To undergo a flight assessment before you can return to duty.
Flight Team Leader Reynolds will take you through your evaluation. Adams, it's my job to decide whether the UNE military can trust you with another fighter. Don't give me a reason to fail you. Inspection at the loading platform. I'm uploading a navigation waypoint to your ship now. Так, сразу стоит сказать две вещи. Офигенная музыка, и да, я много готов простить игре за офигенную музыку. И два, в этой миссии есть любопытная ачивка под названием «Выстрелите в Луну», а точнее «Попадите в Луну», а так как вы на земной орбите... Вот, то такое себе. Где Луна, кстати? Луна! Вон она, Луна! До нее я не дострелю, ни в каком виде. Но, если пройти кампанию, надыбать себе торпедоносец и в самом начале кампании запустить торпеду к Луну, то где-то к концу миссии торпеда долетит. И ачивка будет. Вот. Да, ну и по законам жанра... Главный герой явно только что вылез с гауптвахты за какие-то великие прегрешения. Но он офигенный пилот, по-любому. Slow down while I let the active sensors run their scan. This is the UNE freighter Proteus. She's shipping out to supply a massive deep space operation. Okay, Proteus, scan looks green. You're cleared for departure. Copy that. Moving into full position. Let's stay close and see her off. Так, ага. Все нормально. Наверное. Я, по-моему, сделал большую ошибку, когда настраивал игру. Так, ладно, голос можно чуть-чуть увеличить. Даже это можно чуть-чуть увеличить. Потому что музыка! Next, we need to fold out to the weapons range. I'm uploading the location of the fold point to you now. Since you're under evaluation, I want to see if you can get there before I do. Так, главное, весь заряд двигателя не потратить на всякое ненужное. Стрельбище в космосе, офигеть. Where is everyone? This place is normally packed. Ahead is what's left of the UNE frigate Pandora. We've been using her as target practice. The debris is pretty unstable. It won't take much to detonate what's left. Let's see you take that wreckage apart. Так, окей. Клавиши R, это понятно. Так, ближайшая цель понятна. Окей. Клавиша T. А, да, друг фраг, окей. Окей. Так. Это все понятно. Оу, десинхронизация пушек. Окей. Окей.
ты, да. Быстрее. Это мягко сказано. Мне надо уничтожить все обломки. Не все. Так. Remember, you can only carry limited amounts of rockets and missiles. Далеко. Окей. Сколько дальность этих долбанных ракет? 2 км? Вот типа того. Так, ладно, я примерно знаю, что меня ждет. Любой может догадаться, что меня ждет. Так как это туториал, то на... сейчас, конечно же, налетит всякое. Yep. Visual command. 3 targets, colonial interceptors. Confirmed. Destroy targets and return to base. Command? Command. Okay, Adams. Weapons free. Take them out. Так, ладно, начнем. Уу! Иди нафиг. Так. Лови ракету. И заодно трендюлей. Так, следующий. Нет. Ау! Так, обломки мне не нужны. Можно мне выбрать что-нибудь ценное? Оу, здрасте. Далеко. Ау-ау-ау. Не догонит. Фиговый угол. Так, синхроник у нас. Зараза. Так, мне определенно нужно будет немного сменить управление между веселями. Transmission from the Proteus. This is the Proteus. We were ambushed one fold out. We are under attack. We read you, Proteus. We're within range. Transmit your location. You better hurry. We're not going to hold out much longer. Coordinates locked in. Let's go. Oh, веселье тут какое. Так. Ага, это мы знаем, наверное. Ау-ау-ау-ау-ау. Держи ракету, зараза. Далековато. Так, мне определенно нужно поменять управление. Как я, черт побери, играл, имея такой разброс кнопок в прошлый раз.
Так, следующий. А вот тот деятель, что ли? Воу-воу-воу-воу. Так, ребятки, это было... невежливо. Еще двое. Как ты, зараза. Оу. А чем это по мне таким залепили? Мне нифига не понравилось. Ах ты. Ой. Стой! Ваши ракеты не очень. Мой прицел тоже. Фига себе ракет вплотную запускать. Okay. Что, еще что-то живое? Ну, естественно, это еще не конец. Да-да-да, вот, кстати, настройки... О, так, я видел там изменить управление. Так, это понятно, тяга понятна, это понятно... Оружие? Оружие. Управление боем, очевидно. Так. Так. Хм, интересно, включится или нет. Так, выбрать торпеды. Space. Так, наверное, так не пойдет. Клави, цель по курсу. Таб же у меня нигде не применяется, я надеюсь. Таб, цель по курсу. Ладно, пусть остается R. Сохраните, выйти. Cold engines recharged. Let's get back to the station. Здрасте, мы прибыли. Я могу, наверное. Так, ну, вроде бы все кнопки работают. Плюс у меня есть еще другой вид ракеты. Ой.
определенно неуправляемый. Так, еще я понял одно. Мне нужно все же. Верните обратно. Ой. Вот ты на Tab, ты на R. Вот и другой разговор. Ах ты зараза. Щиты мне кормсают. Собака сутулая. Так, ладно. Тебе определенно не помешала кнопка сделать разворот на 180. Но это уже будут читы. Ава. Два км, офигеть. Зараза. Так, далековато. Ну, ракете хватит, лови. Ух ты, ловкий гадёныш. А я вот так не умею. Сейчас пристроимся к кому-нибудь в конец. Ой, в смысле, в хвост. Да и в конец тоже. Их у меня дофига, их тратить не жалко. И все равно неуправляемые. Все, посваливали? In which case, you both have orders. You've been transferred forward. You're to rendezvous with the rest of the 407th, and then relay to these coordinates. You'll join the Earthfleet operations, and will receive your orders there. Transferred forward? But you need all the help you can get back here. I appreciate that, Reynolds, but you have your orders. Copy that. Okay, Adams, we get to find out firsthand what the hell is happening out there. Oh, я всегда за. Выяснить это хорошо. Точно, 32%. Ба, да, конечно. Так, мне дали пулемет, мне дали истребитель, мне дали улучшение. Ей. Я еще в прошлый раз нифига не смог понлокать все, что только нужно, но... Ладненько. Ладненько. Пора двигаться на фронт. Бить морду уже серьезно. В моем случае не совсем серьезно.